давай, давай. Охренеть. Я тебе сейчас увижу. Красиво, да? Нет. Пионы. Пионы. Теперь похоже на трезубец. Музыка, слышишь? Да. Ой, сейчас что-то будет. Цветочки. Галинка. Вау. Вау. Мама не зря нас сюда притащила. Все мы же хотим с тобой ехать. Вау. Красиво, да? Вау. Пустик. И убегать некуда. Это фиолетовый. Красиво, да? Фиолетовый, а внутри. Это пион. Слышь, мама. Сейчас в Москве это видно? Как мне дороги Подмосковье.